Да. Или да, еще да, такая да. еще более веселая такая статья. Он да, приходит, да. вот улица стоит, Йоска, в которой работает. И приходят люди от него с документами, что да, тебя, да, эта земля уже нам не принадлежит, принадлежит ему. И мы все должны платить там полторы-две тысячи. Ну, это просто рэкет, Понимаете? Вот они начали войну на Островскому да. с павильонами. Они так повоевали хорошо за последние три месяца, что павильонов стало в 10 раз выше. Это вот такой вот метод как бы вроде бы как бы борются с нами, но вместо этого это все разрастается. Причем не с нашей стороны, не мы их ставим, понимаете, не те, кто были раньше. С ними. Кроме этого, он, конечно, считает, что он царь был, и что ему тут все можно. И когда мы к нему приходим, он в последнее время вообще очень, очень нахуй. Я вообще считаю, что человек, который не прошел, не страдал, и за то, что отказался там проходить администрацию, был уволен и сильно наказан. Его после этого перевели в заместителя мэра. Я не считаю, что это наказание. Что это за наказание такое? Давайте меня тоже Можете -то сказать не он, а Крупский ведет себя? ведет себя очень нехорошо в нашем городе. Еще и рвется в мэры. Волны весты, да в мы как предприниматели города против этого. Поэтому мы сюда пришли. Мы уже ходили, обращались в булавки, пытались поговорить с ним, пытались найти диалог. У нас полтора года работала комиссия, документы и искала компромисс между городом и предпринимателями, чтобы можно было э, все эти архитектурные формы малые сделать законными. Но не просто законами все, которые поставлены, а разобраться, какие стоят там, где можно стоять, какие где нельзя, какие стоят с документами 20 лет были у них документы, которые появились там последний месяц-два. То есть мы предлагали разобраться и найти компромисс, чтобы деньги с этих киосков шли государству, а не какому-то дяде в каком каком-то коммунальном хозяйстве. Чтобы показать им, что